Так, друга частина запису зараз просто закривав стяг нам просто весь малюнок, що тут відбувається, тому трохи переставили цей прапор. А зараз вже дуже нагрівається камера, бо дуже, дуже спекотно зараз. Десь відчувається десь плюс 40 градусів, але слава, люди все рівно підходять, цікавляться, але ну, мінімум за водичкою, що просто. так Так, супер, можна чайку? з ромашкою. Я бачив, тут є. Леонід. От, от вона ромашка. Так, шановні, от зараз, буквально за 5 хвилин, приблизно Четверо людей молились молитвою покаяння, молитвою спасіння. І зараз ще народ буде підходити, це ми ще не починали. Це я розмовляв. Все нормально. Це не сам себе, все нормально. Ні, нормальний нормально. тому що не сахарняло. Спасибо. Печеньку можна. Уже можна мені печеньку. спасибо. Ленечка, первая песня «Вейна с а, нет, только не надо. Так, вот зараз уже начинаются спивы. Ну, спасибо, да? Зараз да. будет спивы. Мне ну, таки понял. Или у нас парочку вот таких горизонтальных и фрагментов. парочку тоже горизонтальных и потом вертикальных. Горизонтальных это для Андрея, для монтажа видео. А для меня одна сторона. Понял? Буквально там чуть по третьей массе. Тань, можно в сторону? Вы будете чай, каву? Это наши? Наши. Все. Алла, вот мужчина Андрей ждет, к нему подойдут пообщаться. Мы уже помолились, пообщайтесь, за уши по печенье. А? Ну не подходите. Человек хочет пообщаться. Ну, привет,

Сестры не хочет душа по печеньям заниматься с мужчинами. Так это же трапляется. На жаль. Оль. Оль. А кто из сестер, кто не стесняется с мужчинами душа заниматься? Вот показывается Андрей, и вы хочет пообщаться с кем-то. Кого-то может найти, чтобы не тебя, а кто-то из сестер. Один, два, три, четыре. Один, двенадцать.